Всем привет! Сегодня мы будем рисовать кошку. Рисуем круг. Стараемся как можно ровнее. Лично я рисую большую кошку. Поэтому у меня и большой круг. Так, теперь рисуем тело. Тело мы начинаем рисовать вот отсюда вот. Это мое первое видео. Теперь рисуем ушки. Ушки вы рисуете как хотите. Можете вот так, как только что, можете еще маленькие треугольнички внутри нарисовать. Вот. Теперь рисуем глазки. Так, нарисовали. Теперь рисуем носик и ротик. Теперь рисуем лапки. И здесь. Теперь рисуем передние лапки. Тут и делаем так вот. И когти. Все. Осталось только хвостик. Нарисовали хвостик. Теперь разукрашиваем. У меня котик будет рыжий. Так вот мы разукрашиваем. Можно обвести еще черным фломастером или черной ручкой. Но я обведу попозже фломастером. Можете сделать даже все, допустим, рыженькое, а хвостик желтенький. Так. И если вы выбрали такой вариант ушек, то рисуем по-другому. А если другой, то раскрашиваем полностью оранжевым. Или каким вы раскрашиваете своего котенка. Если вы будете обводить, то можете ротик закрашивать полностью. Носик только не трогайте. И хвостик.
Так, теперь вот ушки. Пришло дело к ушкам. Так вот и так вот. Теперь этим цветом разукрашиваем носик. Глазки не трогаем. Вот и пришло время брать черный фломастер. Или маркер. Обводим. Глазки лучше не обводите. Все, вот и готов котик.